дальше из Венгрии будет еще Он соединять два областных центра, по сути дела, и и идти через поворотный город Кмель. есть вопросы, с удовольствием Что А что то планируется покупать? Кроме и что мы будем на на украинские

и подвижного состава пассажирского еще очень много лет будет лежать на сюда. Так что это и есть. Да, рассмотрим. да ну мы же обходимся, мы же не получаем производство бюджета, мы только платим. Я думаю, мы справимся со своими силами, но если государство поможет, мы не делать. Господин министр, мы знаем, что провести текст мы в духовом слайде будет делать. Я бы предъявил, уже, эта программа может быть раздроблена, чтобы отрезать этих результатов, бюджеты, раздробить новых маршрутов, автомобильных. Конечно, самый лучший способ это монетизация льгот. Для того, чтобы монетизировать льгот, нужно в прямом смысле иметь монет, которые нужно раздать, раздать тем, кто социально не обеспечен. Пока нет самих монет, говорить о монетизации льгот бесполезно. Поэтому мы работаем с областными администрациями, которые хотят иметь маршруты, но не хотят платить деньги. Я думаю, что видим, как раз не будет гражданинский транспорт. Поэтому с каждым губернатором мы проведем отдельную работу, заласуем маршрут, оптимизируем расписание, чтобы убытков не было. Убытки у нас же работают такие же люди, Дороги, которые недополучают зарплаты, соответственно, а бюджет недополучает налоговые зарплаты и пенсионные. Поэтому постепенно, я думаю, за 3-4 года мы уйдем от любых вопросов. и для загалом. Сколько запланировано сбудовать еще И насколько развивается эта программа, и министерство, инициатива, Вообще, если э, выйдет крови, я считаю, что мы должны больше платить за вакуумную плату, дать возможность человеку заработать на ипотеку, купить свою Это самый правильный э, шаг. Э, весь мир, по крайней мере, можно спорить, но весь мир живет здесь. Мы э, готовы к тому, чтобы, как то уже поручал, президент за 6-7 лет поменять, по сути дела, э, поезда в Украине сделать без спальных мест, комфортабельные скоростные поезда, где зарплата уже будет близко к европейской, человек может заработать на жизнь, естественно, на квартире. Но ну, Молодые семьи же не могут ждать, там 6, 7, 10. Поэтому это временная мера. Э, Сила мелкой залезницы, я думаю, Владимир Васильевич скажет об этом году более детально, пожалуйста. Мы в этом году сдаем еще три дома. И на следующий год мы выстраиваем программу, значит смотрим, где у нас не обеспечены на дорогах кадры, высококвалифицированные в первую очередь кадры, которые сегодня остро необходимы для наших дорог. И в следующем году программа будет, как вот говорил Борис Викторович, уже идти через ипотеку, чтобы часть какой-то нагрузки ипотеки у призалезлицы возьмет на себя. В этом, да, в этом, в этом году где-то около 140 человек. А наступного года уже будет больше Да, мы будем увеличивать такую программу. Вы специалисты, мы можем разные модели разработать. Мы можем заплатить проценты за молодых специалистов, за пользование ипотекой. Мы можем внести первый взнос. Если мы подписываем, допустим, 15-20-летний контракт с молодыми специалистами, мы готовы к таким серьезным социальным платежам. Пожалуйста. Так, Скажите, как так получилось, что Львовский автобусный завод не может в Виннице поставить автобусы как по имеющимся лизингам по Львовского автобусного завода. Я не <связывая> Вы там были? Вы, вы смотрели варианты? Там есть эпизод, помните, когда они проходят в ресторане и говорят, Сеня, объясни быстренько товарищу, почему вы лучше примерно <связывая> <связывая> так ваш вопрос. У нас очень мало времени комната. Да? Львовский завод, если так будет относиться к своим клиентам, он останется без работы. Хотя правительство сделало все, чтобы ему обеспечить государственный заказ, по сути дела. Вот Евро 2012. Такой шанс не использовать, тогда просто нет. Такого шанса может больше и не будет. Борис а по неофициальным данным правительство планирует запретить создание ООО на базе Одесского аэропорта. Действительно ли это так? Если да, то в чем причина? Я бы Какова по проекту Евро? во Одесский аэропорт, по сути дела, это коммунальная суть. Она к Минтрансу, транспорт. не имеет никакого отношения. Пусть местные власти решат, как они считают Но любой инвестор должен понимать, что покупая аэропорт, он должен надеяться на свои силы. Единственный пример такого партнерства. Это Харьковский аэропорт, но это связано с Евро, где государство построило полос удобно-посадочный, а частный место построил в Полоса очень дорогая, можно в крупных городах пойти на такие же. Одесса выбрала такой путь. Я у которых не слушал, во-первых, это, Во это исключительно компетенция местной власти какова судьба а евроколеи до Львова? Одно время активно Нет, никакого обсуждали. Смысла. Никакого смысла. есть испанская технология, очень известная, которая позволяет двух иметь состав, который при скорости там, до 20 километров, на протяжении там, километров и идет с широкой на узкую и на Амбарку. Поэтому если у нас есть такой поток на Варшаву, Берлин, Будапешт, тогда мы будем Покупать не ну, ну, чтобы украинцы больше зарабатывали там, и создали этот поток. Уже за, за железной дорогой. За железной дорогой проблем не будет. Просто у вас приятно, вы обещали, вы обещали, вы обещали, вы обещали, вы обещали что у были дороги, обещали найти инвестора для Минского аэропорта. Что-то в этом не будет. Пассажиропоток. Инвестора найти не проблема. Если не будет пассажиропотока, не будет аэропорта. На сегодняшний день видится вот год что Это мало, если учитывая, что мы уже, как прожили 180 дней, так примерно получается. То есть день, чтобы аэропорт работал, 5-7 рейсов должен быть успешно. Поэтому Вининская администрация должна постараться обеспечить грузооборот. Телеканал 1 плюс 1. у нас есть информация, что вот рабочие говорят о том, что которые работают на строительстве стадиона, под евро, и угу. что им не платят заработную плату и им приходится увольняться. Ну, так... у владельца вашего канала и у этой строительной компании один и тот же владелец. Так что спросите у себя там. Он вам ответит. Если мастер профи не платят за пусть он ответит. Там субподрядчики... Пусть сам не, хотели... не заплатят, заплатят мастер профи. Какая Я не знаю, я так, о таком случае никогда не слышал. И государство со всеми своими подрядчиками рассчитывается в войну. Я не слышал, что кто-то собирался увольняться, и стадион будет там этим месяцем попасть. А если подарядчики не платят э, своим рабочим зарплату, то, значит через суд надо их напить. Спасибо. Борис Викторович, питання щодо хмельника на территории, кого мы зараз находимся. Чи планує влада їх певні прокси щодо розвитку міста як порожки державного значення? Чи можна надеяться на співпраці міста та обережність? А какие местные власти готовы предпринять шаги? В чем нуждаются курорт? Ну, в першу чергу, це інвестори. А кто ви готові передавати землю? Вот, допустим, я получила самое большое, по сути, в Европе автомобильное производство, они бесплатно раздали здесь и заплатили за каждое рабочее место, потому что понимают, что за два года через подоходный налог получится назад. Чему готова администрация Хмельника? Государство освободило все отели от налогов на 10 лет с момента сдачи в эксплуатацию. Что еще должно сделать? освободите их от подоходного налога. же. Есть же у местная власть. Давайте мы обсудим это вместе с областными и местными властями. А Государством можете не сомневаться, поможет и заплатит проценты по кредиту, если есть инвесторы. Есть инвесторы? Ну вот, ведь больше инвестиционный форум, зараз чекаем на позитивные результаты. Замечательно. Какие у вас есть Таких достаточно Значит, в таком исполнении это двухвагонный поезд вот первый и будет вторая единица, вот придет буквально через пару недель. А остальные где-то около 20 штук у нас ходят одногодные на Львовской железной дороге, на Южной дороге и юго А когда планируете освоить все такие производства? Производство, чтобы освоить, для этого надо заинтересованность наших машиностроителей. И поэтому мы их озадачим, вот Борис Викторович сегодня дал задание, чтобы мы э, нашли то предприятие, которое возьмется и оказали ему совместную помощь и в работе, и в сертификации, и в испытании. Поэтому мы будем заниматься этим э, поставленной задачей, которую я сегодня получил. А Этот такой один поезд стоит 58 миллионов гривен. Рентабельности его не будет, потому что он будет убыточный, потому что те пассажиры, которые будут, и та стоимость проезда и э, льготы, которые мы даем 26 категориям пассажиров, пока нам не позволяет даже этот автобус сделать э, рентабельным. Поэтому мы это делаем, потому что выполняем социальную программу, под которой нам поставлена задача президента. А как будет решать вопрос убыточности и пригородов? Для того, чтобы решить вопросы с убыточностью, поэтому нам нужно поменять всю систему работы железных дорог. Поэтому сегодня вице-премьером поставлена передо мной задача принять системное решение по реформированию железных дорог, чтобы мы пошли по пути работы европейского, европейского опыта России, Казахстана и потом идет э, разделение расходов, создание дирекции по перевозке пассажиров, пригородных, э, перевозки пригородных пассажиров. И потом уже ищутся э, финансовые потоки, которые позволяют минимизировать расходы и э, сделать... европейской и... зарплаты не должны да. отставать Это да. от, ва от ва вашего да. европейского пути. Получается, вы придете по цене к европейскому пути, качество мы как сюда получим наше. Сколько времени если, если, если заниматься системно, то я сказал 6-7 лет. Чтобы полностью изменить железную дорогу. 6-7 лет. К примеру, Россия реформирование идет с 2000 -го года. Но ну, это не 10. Э, хорошие, хорошие космические граждане. Я пробачаюсь, а че будут льготы? на данных случай. Кому? Инвалидам, участникам и Ну конечно, они все согласно. Сколько может быть автобус на них человек? 190 мест сидящих uh -huh. и до 380 можно. продавать uh -huh. стоящие билеты, но мы пока их не продадим. <laughs> пока 190 мест с места. Сегодня же можно купить этот квиток Пожалуйста. На цей, да, бюлеты? да, завтрашнего дня он уже. Сегодня, ну, Сегодня будете купить на завтрашний рейс. Спасибо. Да. Спасибо. Спасибо вам. Нет, на другом будет. Он, этот поезд э, закроет все проблемы, которые здесь есть.